Короче, всем привет, друзья. Я сейчас нахожусь под АТБ, я на велосипеде и жду своего приятеля, который едет ко мне тоже на велосипеде. И должно быть, вы все подумали, что это именно... Нет, это не Володя. Он сегодня с нами не будет участвовать. Короче, мы сейчас... вот я его уже дождался. Вот он подъезжает, сейчас переедет дорогу, подъедет ко мне. И вы сейчас увидите, кто это. Ну и дальше все по порядку, я потом расскажу. И вот он приехал, это Юрец. Здорово, Юрец. Короче, я в АТБшечку уже забежал. Тут я параллельно снимаю. Да, как вы все поняли, это не Володя, это Юра. И у нас план такой, мы сейчас на великах встретились, а дальше пойдем пешком в лес на 24 часа. Бухать? Бухать, да, святую воду. Сейчас идем покупаем ребра. Годятся свиные ребра? Идем покупаем свиные ребра и покупаем говяжий фарш. И у нас будет интересный, короче, вечер. Купил 2 раза. Короче, мы уже на нашем месте в лесу. Вот, и сейчас будем тут обустраивать место для ночевочки. Ну а пока мы должны яблочного сока за встречу выпить. Да. До дна. Между прочим, это яблочный фреш. Юра настолько суровый, что так вот берет в бутылку и выдушивает. Но он сейчас этого не будет показывать. Он перчатки испачкал уже. Ну, я это видел своими глазами, вот серьезно. Ну, Юрец у нас по званию генерал-велосипедист. И вот он уже занялся процессом изготовления навеса над лежанкой, на которой он сегодня будет спать. Ну да, кстати, это в твоих же интересах. Четенько. А я потом высверлю в залбу, высверлю здесь посерединке дырку. В перекладине забьем чопик. На чопике будет оно вообще огонь держать. Так, у нас смена. Успельный расходил трассы, это как раз запорука успеху в любом предприятии. О, все. Вот такую дырочку с Юрчиком сделали. Дырочку отверстие. Да, ну.
Посмотрите, пока я занимался, вырезал бревно на лежанку, Юрец тут уже сделал крышу полностью над своим местом. Сюда, наверное, на край, может, толстую надо было какую-то типа всунуть. Вот такая вот вышла, местечко вышло у Юрца. Юрец, вот я сейчас пенечки обрублю, сучочки на ней, и тебе будет... Фу. Красавчик. Можно, конечно, долго рассказывать, что я приду, помогу каждый раз, когда выпью. Приду, помогу, сделаю, построю. Можно прийти и просто вот сделать и построить. Как бы. Бывает два варианта. Если что, Юрец, можно будет сверху кинуть тент. Потому что я слыхал пословицу: Юра, это всегда дождь. Ну так, на всякий случай. Не помешает. Все, я погнал дальше делать. Юрец тут за полчаса вообще так облагородил все. Прям диву даешься. А это наша Надья на ночь. Ну, сейчас я там распаливать буду кострик и будем готовить. Так хотя бы так на телефоне. Не мастер, А мы твои подражатели. не мастер, но я так умею. Я художник, я так вижу. Фарш надо будет выбить. Итак, друзья, у нас сегодня кусочек ребрышка свиные. Вот такой кусочек, мы его весь сегодня и приготовим. А мне смастить немножечко, чтобы не пристало оно. Дабы оно не пристало. Вот это ты попал, зря ты с Русланом начал играться палочкой. Так, есть. Солькой посыпали. Да, вполне его не найдет. Сейчас же. Солечкой мы посыпали. Теперь добавим черный перчик. Даем приправочки. Короче, приправы можно на свой вкус, какие вам только нравятся. Такие и давать. И я вот для такого подкопченного аромата специально взял соус барбекю. К сожалению, я не взял перчатки, чтобы это все дело делать в перчатках. Ну, ничего страшного. Вода есть. Соус барбекю, да. Я для этого взял 15 литров воды, чтобы руки мыть. И обильно вот так вот натираем это все дело соусом. Оно потом даст такой интересный аромат. Окей. Делаем сюда второе полотно сверху. В принципе, можно было ее скрутить и потом еще сверху еще одним поперед. Не нужно, я заверну так, как я картофель обычно. Заворачиваю. Ага, а может мы лучок сюда дадим? Давай. Самое то будет. Чесночку бы еще. О, это да, но я забыл его взять. Но мы в следующий раз дегидрированный взять. Можно его сварить. Да? У меня вон каша. Да не надо, там же наваленная дома есть. Вот такая кашка.
в пакетиках. Я понял, ты что. Кукурузная. Я рис покупаю, такую гречку такую. Я люблю больше пшеничную. Да, я просил. Кукурузная сладкая, мне она не очень нравится из-за этого. Я просил маму какую-то кашу взять. Мы были в метро, что было, то и взяли. Но это все в пакетиках удобно на самом деле. Ну и короче весь вот этот вот сверточек мы теперь вот так вот заворачиваем, чтобы он у нас не развернулся. Это вот красный инструмент, каким мы добывали ребрышки. В магазине. Да. Да я читаю, короче, там один тип статью, ну там по выживанию, там, что тра-ля-ля, что нож, короче, для выживания, Викс, ну Викторинокс, типа охеренный нож для выживания, типа многофункциональный. Туда-сюда, ну думаю, да, ну как бы он, правда, но только вот в нынешнее время для выживания реально нужна хорошая зарплата, блин, а не нож Викторинокс. Но он разве что где-то в темном переулке тебе поможет в выживании. Все, это дело у нас в стороночку отлаживается, оно такое красивое. А мы, друзья, приступаем к следующему нашему блюду. А следующее наше блюдо это будет жареный картофель. Да, с телячьим фаршем. Значит, нам нужно этот фаршик для начала бы посолить. И теперь надо это все дело перемешать. А теперь, чтобы оно у нас не того, его надо вот так сделать. Чтобы оно... Ну, бросай. Давай. Сделай выемку. Я же его перемешаю сейчас. Жаль, базилик закончился. Да, ты весь высыпал уже. Ляп. Ляп. Вот это выбиваешь его, тогда оно держит форму хорошо. Уплотняет. Да, воздух с него выходит. Я обычно дома на столе это делаю. В походных условиях и так сойдет. Тоже же на столе. Ну да. Ладно, особо не усеется, а то еще в стол упадет. Да не, я его сам делал нормальный. Причем не сам, а я делал его со своим 9-летним сыном. Ему тогда было 8. Так что стол надежный. Юрец, Да? а разгреби, хотя не разгребай. Все. Ну теперь берем картошечку, заранее нарезанную, подготовленную. И нужны нам шампуры. Берем шампурчик. На шампурчик одеваем картофелечку. Можно лучок, точно. Лучочек. Чик. И так вот берем с фарша, делаем кружочек такой. Чик-чик. И одеваем на шампурчик. И отсюда опять чик картошечка и прижали. Заново одели лучок. Заново одеваем, катаем вот такой кружочек. Одели. Блюдо, ребята, абсолютно не походное. Но блюдо бушкрафтерское. Для бушкрафта самое оно.
Ну и вот так вот, короче, мы нанизаем всю картошечку, все мясо. Ну и вы уже это увидите, как оно будет все в конце выглядеть. Достаточно. Давай. Я погибельный странник, так судьбой решено. Уношу, как Титаник. Поставили, все, оно теперь жарится. Ну, с полчаса точно должно жариться так, а потом уже будем смотреть. Надо периодически покручивать. А мяско минут 20 на одной стороне, 25 и точно так же на второй стороне. Все, увидите, как оно прятается. Короче, нож был фарш, а Юрчик его моет в водичке для мивины, чтобы у нас мивинка была с натуральным мяском. А вот там вот у нас есть такая сиреневая бутылочка. Вот. Она с велосипедом, и здесь специальная священная велосипедная вода домашнего производства. И сейчас мы ее будем пить, эту священную воду, чтобы нам было тепло с Юрчиком. А що буде жаритися? Жарится картошечка с фаршем и жарятся ребрышки. Папа делает нее. Хоч Да, не жирно? Ванечка, жирні, вони свині. Ага. Надо. В холодное время. Вина, думаю, бутылка. А вот там вот у нас кушает Русланчик кашу. Отойди. Отойди, тебя из-за тебя не видно. Не, Руслан уже кофточку кушает. Короче, есть. Ну, давай. Забудьмо. Зазустрілися. Огурчики, вон. Закусочку. Огурчики не так вийдуть. Вот, картошечка наша, да, она уже прям здесь подрумянилась. Но мы ее сейчас еще снимем фольгу дорумяним. Но она уже шикарная, да? Красивая, красивая. Как ты. Посмотри на эту картошку. Манечка, встань с моей ноги. Класс. Короче, у Юры сейчас самая ответственная миссия. Все зависит от того, как он снимет мясо. Если он его снимет правильно, оно будет готово. Если он снимет его неправильно, блин, и не урбит, да, то оно будет сырое. Короче, Юра, давай, это все. Юра, давай ты будешь его снимать, а не меня. На твой телефон, типа, тоже снимать? Да не, можете снимать, ты же потом видео скинешь. Ну и ладно, я сниму и на твой телефон, мы посмотрим, что как снимает заодно. Юрец. Юрец, кожа слазит с пальцев, блин. Слушай, а зачем нам дощечка? На нее ложи, не на, ну давай, окей, не ложи на нее. Чтобы Оно расплавится. А мы на нее картофель положим. Да. Ванечка, снимай сюда. Ты так режешь, будто бы оно готово. А сейчас и узнаем.
Съемка задротных телефонов на съемочку. Чуть-чуть пригорело. Не, чуть-чуть это не считается. Не считается. Если нет углей, то... Даже Руслан решил подойти. Ну, чего можешь? Ну, тоже, видишь, оно продырявилось и вышел. Ну, ничего То страшного. есть с той стороны где дырка, а он так красиво выглядит. А, оно все, что пригорело у нас. Оно с фольгой отстало. Да, отстало. Я его сейчас вагон. А, дровишки, да? Снимай картофель. Все, короче, мы с Юрцом будем ложиться уже спать. Вот такое вот у нас красивое звездное небо. Вот там так красиво Юрчик спит. Тут красиво Надяха греет. Я же вот тут сплю. Тоже видно, да? Это мой спальничек, мой навесик. Короче, место у нас огонь. Поэтому, друзья, всем спокойной ночи. Увидимся уже завтра утром. Всем доброе утро, дымное. Юрка тут своими сигаретами задымел все. Короче, вот так вот мы спали. По видному сейчас покажу. Не по ночи. Вот тут Юрец. Вот тут мое место. Ну а посредине у нас сгорел костер. Как вообще тебе спалось? Замечательно. Тепленько, спинка в тепле. Даже в жаре. Жарко. Жарко. Единственное, что тогда просыпался, я не знаю, как ты, я просыпался. То все. Подкидывали, сколько мы, раза 3, да? Ну я один раз, За ночь. ну я под утро. Ты под утро? А меня как прижало, я вот как лег так до 5:30 и не спал. Короче, спалось хорошо, да? Не твердо было? Надо было надувать коврик, да? Надо было А у меня мой надо было спустил. чуть-чуть пошире сделать. А, вот так даже. Я Да. тебе говорил, можно еще одно бревно положить. было. Твердость что такое? А мой спустил коврик, где-то он все же дырявый, надо его будет Опять. заклеивать в очередной раз. Ну ничего. А сейчас мы с Юрцом сделаем чаечек. Я уже отпилил вот такую чурочку. Вот она стоит, вот такая чурочка. На ней мы будем варить с Юрчиком чаечек. Вот такие мы типы. I wonder how this night will be. The apple does not fall from the tree. She said I almost died a week ago. I lost my way, I thought I'd let you know. The countryside, the water so I wait up here, I just let it you know. Wait along the corridor. Some would say they've seen me here before. Все, вот и закончился наш бушкрафт викенд. Мы там поубирали на месте, все порядки навели. И потихонечку с Юрцом чапаем в сторону дома. Юрец еще пойдет по грибы. А я буду заниматься делами хозяйскими. Так что тут такие. Спасибо, друзья, что смотрели это видео до конца. Ставьте пальчики вверх. Кто не подписан, подписывайтесь на канал. Будет еще много-много интересных видео. А ну вот, смотри, кажись. Какая-то поганка. Не пользуй. Забирай. Короче, будет много-много интересного всякого, поэтому ждем вас на нашем канале. Все, всем пока.